Сколько стоит ремонт выхлопной системы в Иркутске? Цена зависит от объема работ и использованных материалов. Визуальная диагностика у нас всегда бесплатна. Например, замена гофры стартует от 2500 рублей, а замена глушителя от 3000 рублей. Точно рассчитать стоимость мы сможем только при визуальном осмотре вашего автомобиля в нашем автосервисе. Приезжайте, проведем визуальную диагностику и дадим четкий расчет. Запись по ссылке в шапке профиля.